Жар пламени, кишки наружу, весь двор завален трупами. Прозрачная звезда блестит над замком. Все вижу ясно, черный и красный, и черви жирные в глазах у мертвецов. Макдуф позвал британцев, предал всех, меня, страну, кого еще? Я для него чудовище, убийца, грязный моралист. Какая добродетель, кровь везде, но я не отступлю. Пусть победитель пишет пьесу. Я землю грызть не буду перед Малькольмом или Макдуфом. Пусть ты не женщиной рожден, а чьим-то добрым духом. Я вижу ясно, ночь пройдет, и звезды упадут в пространство. Мне тошно от морали вашей так же, как вам от моей жизни страшно. Вот труп, что, скорчившись в углу, воняет в луже крови. Глаза на выкат. Мерзкое зрелище. Но ведь он герой, не так ли? Все смердит в объятиях смерти. Исключений нет. И вот что скажет вам Макбет. Здесь каждый мнит себя порядочным. Но толку? Воняют трупы одинаково. Ну, 20-30 лет. Кому осталось 40? Но все равно смердеть в гробу. С позором, без позора, богатым, бедным, добрым, злым. А труп застыл в глазах остекленевших, пустота и безразличие. Ему не важно, что победила доброта в той пьесе. Издевайся же, поэт! Мой меч в руке, я слышу песню, я танков донский, я Макбет.